Почему при гриппе и ОРВИ мучает кашель? Все вирусы, в том числе и вирусы гриппа, не могут жить и размножаться вне организма человека. Для этого они внедряются в клетки слизистой нашей трахеи, бронхов или гортани, размножаются в них, тем самым разрушая и нарушая их функции. В ответ на это иммунная система привлекает стражей, лимфоцитов и макрофагов и запускает воспалительный процесс. Кашель – это защитный рефлекс, и он направлен на очищение дыхательных путей от инфекции. Это можно сравнить с дорогой, усыпанной ямами. Пока на ямы погибшие клетки не наложат заплатки, кашель будет присутствовать. Нормальным считается наличие кашля, который сохраняется после вирусной инфекции до месяца и имеет тенденцию к уменьшению. Делитесь этим видео с друзьями и пишите комментарии, если было полезно.